Вот такая красота получилась, когда хотелось закрасить одну стену. Стена из фанеры. Она должна была подойти к вот такому интерьеру, к таким вот вещам. Вот. И возникло желание сделать стену черной. Всегда привлекала черная стена с белым рисунком. Также интересно, кстати, белая стена с черным рисунком. Вот, соединяем несоединяемое. Не хватает еще вытяжки. Есть пару идей, но никак не могу найти лист из меди. Лист из тонкой меди. Метра на 2. Чтобы реализовать одну интересную идею. Зима за бортом. Зима за бортом. Что нужно сделать зимой? Утеплить дом камином. Вот такой камин. Вот такая красота. Слева мы видим рамки для фотографий. Размер А4. Фотографий, мне так кажется, много быть не должно на стене. Только самые важные, самые ценные, семейные. Вот такая красотища. Сначала пугала стена своей чернотой. Она как будто затягивала. Но белый рисунок прекрасно ее смягчил. Вот такие пироги. Конец связи.